Всем привет, ребята! Меня по-прежнему зовут Иван. Хочу рассказать вам о том, что со мной... Это вторая часть про соседа, да? Вы помните, наверное, этого шизанутого чела. Рассказываю, короче. Добро пожаловать на мой собственный проект Afterlife. Во-первых, чуваки, что сегодня я сделал из этого соседа? Извините, что я так очень странно говорю. Дело в том, что я разбил губу из-за этого соседа. Рассказываю все по порядку. Короче, сегодня, когда я шел со школы, я смотрю, что идет какой-то мужичок. Я сначала его не узнал. Я подумал, что это просто мужик. Но нет. Потом, когда я зашел в лифт, кто еще не понял, кто еще даже не знает, или может быть даже знал когда-нибудь, я живу на седьмом этаже. Итак, вот это вот мужик. Я зашел в лифт, нажал 7 этаж. И он тоже это нажал. Мне потом это так испугало, понимаете? И потом я понял, что это был тот самый сосед. Извините, я буду иногда запинаться, потому что у меня губа болит. И, короче, такие дела были. То, что он меня не захотел бить. То есть он меня не побил, как вы думаете, как вы считаете. Он меня не побил. Но только, знаете, он просто сказал: здорово. Я такой: здравствуйте, и просто со всей дури побежал к себе в квартиру, потому что я его очень испугался, да потому что, понимаете, я его лицо не показал, но с помощью своей губрожки, которая снимает у меня, она у меня под волосами, сейчас я ее снял, она смогла его заснять, но, к сожалению, это видео было все в помехах. Извините, я не смогу вам его показать. Так это еще не все. Короче, вы помните, я вам рассказывал, как он бил свою жену? То есть, это понятно, что он бьет свою жену, потому что... Давайте я присяду, чтобы было легче мне видеть. И так вот. Так как я понимаю, этот мужик нажрался в свинюху, и я понимаю, что он начинает лупить свою жену. То есть он нажрался в свинью и просто, короче, одурел, нажрался в свинюху, как я уже сказал, и просто начал ее убить. Вот смотрите, сегодня, когда я зашел в квартиру, когда я зашел со школы, я услышал стук в дверь. Я подхожу к глазку, вижу вот эту вот свинью. Соседушка. Да, как вы поняли, он просто постучал ко мне в дверь. Причем ничего я ему не сделал, но он по какой-то странной причине просто взял и, постучался ко мне в дверь. Я не знаю почему и за что, я его вообще не трогал, но, если честно, мне не дает уже покоя. Может, мне вообще реально переехать? Вот скажите, я не знаю, почему я живу в такой квартире, потому что, сами понимаете, я живу в спальном районе, вы сами видели мой подъезд. Но, к сожалению, у меня такой сосед живет, сами понимаете, мне очень страшно выходить. Я боюсь к нему идти. Если хотите вы, конечно, то я, короче, сниму видео там, где я смогу, к нему приду и спрошу у него, что вообще, для чего он разозлился. Но я очень боюсь. Я очень боюсь, ребят, за себя. Вот что он делал 5 минут назад. Вот что он делал еще несколько дней назад. Или даже несколько месяцев назад.
Я сейчас вам рассказываю, тут сижу у себя в квартире, у меня просто волосы дымом и мурашки. Когда я пересматривал, меня просто начинало трясти. Представляете? Меня вообще вот трясет, у меня уже даже руки шоколадом покрылись. Да, кто еще не понял, это шоколад. Ладно, чуваки. Про соседа я больше снимать не буду, потому что мне реально стрёмно. Ну, если хотите, я сниму продолжение. Давайте, чуваки.